Если путешествуете с ребенком, обеспечить сначала маской себя, затем ребенка сохраняйте нормальное дыхание, пока мы не объявим, что маски больше не нужны. If you're traveling as a child, put on mask as a child, but if normally until we inform that your mask will no longer required. На случай вынужденной посадки на воду на борту нашего самолета имеется спасательный жилет для всех пассажиров. In the event of ditching, the craft is equipped and the life is for all passengers. Спасательный жилет находится под вашим креслом. Life is located under your seat. По команде экипажа достаньте жилет с упаковки, наденьте его через голову. Close the mouth, remove your vest, page, put it over your head. Оберните тесьму вокруг талии, застегните впереди под жилетом и туго затяните. Place the strap around your vest, fasten the buckle, front of the vest и tighten the strap. Надуйте жилет у выхода при покидании самолета, дернув за красные пластмассовые бирки. Just before leaving the craft, pull down the text to inflate the life vest. Подуть жилет можно через клапаны поддува, and cable inflate the balloon the tubes. В жилете имеется лампочка, которая включается в воде. There is a light which comes on water. Не надувайте жилет в салоне самолета do not inflate the life vest inside the cabin. Более подробно ознакомиться с аварийно-спасательным оборудованием нашего самолета вам поможет инструкция по безопасности, которая находится в кармане впереди стоящего кресла. Просмотрите внимательно. Details secure the passenger's briefing card located in pocket in front of you. Please read carefully. Thank you. Дамы и господа, и наши юные путешественники, приоритетом нашей компании является ваша безопасность и комфорт. Мы готовимся к взлету, просим вас застегнуть, затянуть ремни безопасности, привести спинки кресла в вертикальное положение, опустить подлокотники, открыв шторки иллюминаторов, убрать откидные столики. Лежит на лучшего, your safety and comfort is priority. The protocol, please fasten the seatbelt tightly, put the seatbelt upright, arms down, open the window lights, so that the room. Все электронные устройства мобильные телефоны должны быть переведены в режим или выключены. Ноутбуки и другие электронные устройства большого размера должны быть размещены в ручной клади на багажных полках или под сиденьем кресла перед вами. Далее снимание. Electronic devices, mobile phones must be transferred to flight mode, to switch to left and называть electronic devices. Hand luggage will have been on seat in front of you. Thank you.
Самолеты пропускаем. Самолеты пропускаем. Ну да. Ladies and gentlemen, please return to your seats, fasten your seatbelts, and remain seated until the seatbelt sign is switched off. Thank you. देवियों और सज्जनों, कृपया अपनी कुर्सी पर लौट जाएं और कुर्सी की पेटी बांध लें और कुर्सी की पेटी बांधे रखने का संकेत बंद न होने तक अपने स्थान पर बैठे रहें। धन्यवाद। Господа, наш самолет готов к взлету. Просим вас убедиться, что ремень безопасности застегнут и затянут, спинка кресла в вертикальном положении, подлокотник опущен, столик закрыт. Все электронные устройства переведены в режим или выключены. Желаем приятного полета, ladies and gentlemen. Seagraph is ready to go. Please make sure seatbelts are styled to fasten and seatback is upright down as down, table stowed. All electronic devices transferred to flight mode to switch on. Wish you pleasant flight.
туристическим лес направлением. горит. Здесь всегда лето.